25 января, 7 утра. До концерта 6 часов. Перед вами первый член группы, гитарист и фронтмен Sound of Clouds Сева Стебельников. Идем искать остальных членов. Время 7:47, я уже на улице. Примерно температура минус 300 градусов, немного холодно. Так как общественный транспорт решил, что сегодня ему ездить не обязательно, я решил, что мне обязательно нужно проверить, насколько добрые люди живут в нашей стране. Сейчас будем ловить попутку. 8:02, я уже в Ашитково. Итоги моего маленького расследования. Каждый 11-й человек в нашей стране очень добрый и отзывчивый. Остальные 10 готовы взять грех на душу и оставить человека умирать холодной смертью. Вот. Отъезжать мы будем отсюда в 9 часов. И так как я не хочу целый час просто пытаться выжить, мы идем ко второму члену нашей группы, басисту. Ну вот и дошел. Калитка у него всегда открыта. А кому интересно, пишите в личку, скину адрес. Заходим. Кажется, я нашел еще одного человека, который готов взять грех на душу. Я уже очень долго стою, очень холодно. У меня белеют волосы. 8:35. Я выбил ему окно. Вот и второй член нашей группы. Второй член нашей группы, басист Sound of Clouds. Да, я басист Sound of Clouds, и я бы с радостью оставил его на морозе. Спасибо. Мы еще не завтракали, поэтому сейчас быстренько выпьем чаю и будем уже выходить. В принципе, еще пока успеваем. Времени у нас еще до ху. Я немного обсчитался. Мы очень сильно опаздываем. Ну ладно, главное, что басиста мы нашли. Остался последний участник группы, это барабанщик. Увидимся уже в Дементьево. Так, вот мы и приехали. Дементьево. Все уже внутри. Сейчас будем их искать. Вон он ходит. Ставили переобуваться. Все, я переобулся. Так. Девушка, вот такой, о, какой секси. Уже получше. Привет. Чего? У меня же еще как бы это, что? Еще как бы ванна после этой всей хрени. Он велит мне крутиться. Ну тут у нас стриптиз бесплатный. Вот там у нас рабочая сила. На мне еще подштанники, я хочу их снять. Это войдет в историю. Здравствуйте. Не могли бы вы представиться? Да, Марат. Ты сука. Я имею в виду группу. Sound of Clouds. Прекрасно. Как вас зовут? Что-то уже трудно. Ну это... Давай без этого. Что хуйня какая-то, бля, куда... Как вас зовут? Я Марат. Без комментариев. Как давно вы вместе играете? Без комментариев.
Это лично. Ну. Какие планы на будущее? Ну, слушай, вообще, я думаю, ходить в студийку, я буду играть, делать музыку. Я думаю, идти в лес жить. И все прикольно. Почему вы отвечаете за вашего оппонента? А, я за него отвечаю. Почему он молчит? Без комментариев. Это личное. А он ставит только 3 слова. Ты что от него хочешь? Почему вы оба красные? Это лично. Без комментариев. По-моему, у вас кого-то не хватает. Кого, блядь? Нормально все. А где же ваш барабанщик? Без комментариев. Это лично. А, ебать. Ой, ну чё? Чё ты угораешь, я не пойму. У вас группа только из 3 человек состоит? Без комментариев. Да. Это лично. Он новое слово выучил. Нет. Еще одно! Нет. Без комментариев. Это лично. Хорошо, ваши любимые цвета? Ну, не знаю. Без комментариев. Мне трудно определиться. Это лично. А сколько у вас песен сейчас в общей сложности? Слушай, ну, вопрос такой, конечно. Песен-то дохуя. Просто обозначить проблематично. Хорошо, а можете рассказать что-нибудь про те песни, с которыми вы сегодня выступаете? Например, Без комментариев. как создавались, о чем они, в чем смысл? Тебе есть что сказать? Без комментариев. Ну, значит, это лично. Пишите ваше утро сегодняшнее. Чай. Ху. Бег. Чай. Итак, ну хорошо, утро, допустим, вы описали. Вот у вас есть любимая книга? Вот моя любимая книга в жанре психологический хоррор. Я не читаю, не очень люблю. Хорошо, следующий вопрос. Какой ваш любимый музыкант? Неудобный вопрос. Ну, может быть, это любимая группа есть. Нет такой. Да, все хуйня. А как детство повлияло на ваше становление? Ну слушай, я всегда был замкнутый, но при этом хуйня какая-то. Я не помню детство в целом. Я помню школьное время. Тогда было прикольно, но оно никак не повлияло на мою музыку. Я не понял вопрос. Как? Да я тоже, если честно, я просто выебываюсь. Дальше. Так оставим. Так, как вы обычно начинаете ваше утро? Я не просыпаюсь утром. Я ложусь спать. Какая ваша любимая историческая эпоха и почему? Пошла нахуй. Нахуй иди просто с Просто этими иди нахуй. вопросами, блядь. Уёбывай нахуй отсюда просто, блядь, пока, ёпт. Кем вы хотели стать в детстве? Человеком-пауком. Я химиком хотел быть. Ну я тоже. Вранье, у меня есть диск с детского сада. Ты говорил, хочешь быть пожарным. Я сидел Дай мне и втыкал, вспоминал слово «химичить». И то мне его подсказали. Очень смешно всё это ракурс. Ну ладно, хорошо. Проверку прошел. Значит, это Какой ты. нахуй пожарный, блядь? Привет. Хорошо. Скажите, какие у вас хобби помимо музыки? Нету. Нету. Хорошо. Как вы изменились за последний год? Сильно. Ну, а поконкретнее? Очень сильно. А поподробнее? Но я покрасился. Без комментариев. Точно. Такой вот интересный вопрос. Где можно следить за вашим творчеством? В интернете.
Ну, это понятно, а поподробнее. Какие Живой соцсети? Телеграм, ВКонтакте, Ютуб, ТикТок. Есть ли у вас девиз? Нет. Нет, 100% и нет. никогда не будет. Нахуй его. Нахуй. Хорошо. Чем вы отличаетесь от остальных? Всем. Например, Музыкой. а поподробнее? Авторской музыкой. Хорошо. Так, следующий вопрос. Как вы управляете временем? Очень просто. Хорошо, спасибо. Как вы справляетесь с неудачами? Мы все вместе это переживаем, когда у нас... Бля. Где вам хотелось бы жить? Дома. О, хороший вопрос. Я желаю жить в доме частном, где будут куча инструментов просто, где своя рэп-точка будет, где можно будет играть свои песенки. Но я с Вот. ним хочу жить просто. Пошел. Нет, да, в целом пойдет. Бля. А мне можно в подвале? Мне звонят. Здрасте. Надя, заберите, мне холодно. Дальше. Сами сказали искать вопросы, и сами теперь возмущаетесь, что их так много. Я вообще для вас старалась, чайники. Какое наследие вы хотели бы оставить миру? Никакой. Пошел. Как вы видите свою успешную жизнь? Не работал. Не работать. На что вам никогда не жалко потраченного времени? На музыку. Да. Ну и последний вопрос. Как вы планируете двигаться дальше? Вот так. Вот он приехал, наш третий член группы, барабанщик Sound of Clouds. Член. А также еще должна быть... Писюн. Также еще должна быть Лена, гитаристка группы, но она, к сожалению, отсутствует по причине здоровья. Давайте помолимся за ее скорейшее выздоровление. Давай молись. Теперь у вас новая вера. Молись. Отче наш, ищи да не писи, да здесь не видно, приливает твой трой, ты, сука, забыл, блядь. Молодец огромный. Давай 5. Наконец-то вся группа в Меня, сборе. кстати, Юрий зовут. Да, я Юрий. Я ж Юрий Кабанов, так написали в 360 ТВ. Вот, спроси у них. Ладно, я это вырежу все равно. В общем, до концерта почти час. В принципе, я думаю, на этом можно заканчивать наш блог. Спасибо за цветочки нашим фанатам и фанаткам. Очень вкусно пахнут. В общем, дальше уже будут видео с концерта. Спасибо всем, кто пришли. Покеда. Пока. Значит, первая песня About Frog, она про лягушку. Ее мы писали много лет назад, и вот наконец-то закончили.
как и все сегодня, да, запоминаем. Она называется Lost Sky. Сейчас немного отдохнем от тяжелой музыки. Следующая песня такая приятная, с осенним настроением, скажем так. Ну, кто как мне что видит. Может, там кто-то зеленые листики видит, кто-то желтые, неважно. Rain Inside. Inside.
приходится вот ходить переключать, надеюсь, не обидитесь. Последняя песня пока что. Black Cat. Песня про черного кота, или не совсем, надо текст знать. Just when